Мы прошли долгий путь. Он получился трудным. Нас пытались сломить. Нас не все понимали. Мы не обращали на это внимания. Мы всегда давали отпор. Мы не щадили ни себя, ни соперника. Мы играли на пределе, потому что нас заряжали ваши эмоции. Но наш путь еще не окончен. Впереди главный матч. Мы пойдем до конца. Вместе с вами, одной командой. Потому что мы ЦСКА.